Капитальный ремонт проводится и в детских садах республики. Преобразования ожидают 29 дошкольных организаций. 2 из них в Кизляре и Кизлярском районе. Министр экономики и территориального развития Дагестана Гаджи Султанов посетил объекты и проверил ход работ. Он напомнил о сроках реализации проекта и призвал следить за качеством проделанного. Так, в садике «Колосок» на 80 мест в селе Кордоновка обновят полы, проведут внутреннюю отделку, отремонтируют санузлы. Ремонтируют и детский сад «Крепыш» в Кизляре. Ранее здесь меняли окна и батареи. Теперь планируют заменить систему водоснабжения, электропроводку, отремонтировать пищеблок, прачечную и другие помещения.